Здоров, YouTube! Сегодня расскажу, как отдыхают люди на Дальнем Востоке. То есть вот в такие бухты мы забираемся. Одни сюда приходят пешком, но это такие, как мы. Другие приплывают на лодках. Ну вот сегодня лодки в бухте нету, ну и пофиг. Другие вот есть ребятки на велосипедах приехали. Здорово, вот сейчас они там лежат, загорают. Ну, есть те, которые на машинах прям съезжают к морю. Вон они там отдыхают и считают себя крутыми-крутыми, потому что почти к воде подъехали. Но, как говорится, крутизна измеряется, ну, не знаю в чем. Наверное, в крученных свинячих хвостиках. Вот там вот, давайте я сейчас попытаюсь увеличить. В эту же бухточку прилетел не волшебник, а нормальные такие ребята, девочки, мальчики на вертолете. Вот они только что отдохнули в палаточке, ну, с ночевочкой. А теперь собирают вещи, и скоро этот вертолетик будет взлетать. Если получится, я попробую это дело сфотографировать. Так что крутизна поросячьих хвостиков. Запустил винты, сейчас будет взлетать. Ну, удачного полета. Сейчас ветерок, взлетать ему будет сложно. Пошел, молодчина. В сторону моря двинулся. Так, кустики зашевелились, разворот делает. Ну, молодец. Вот это пилот, я понимаю. Все, взлетел. Аплодисменты, да. Хвала пилоту. Полетели за свежим пивом. Красавцы, ребята. Да, вполне. На такую маленькую площадку сели, на что-то тоже сядут.